Повестка дня – опыт советской народной власти и задачи КПРФ в борьбе за подлинную демократию, социальный прогресс и дружбу народа. В работе пленума приняли участие второй секретарь Искома как кандидат в член ЦК и Губарев. В докладе председателя Центрального комитета Геннадия Андреевича Зюганова дан глубокий героических свершений советской власти и поставлены перед коммунистами конкретные задачи в борьбе за достижение программных целей КПРФ в условиях сегодняшнего дня. А день сегодняшний настолько непрост, что требует предельного напряжения умственных и физических сил каждого коммуниста, каждого патриота нашей Родины и всех, кому дорог свой дом. Те, кто еще не понял, должны понять, что Отечество в опасности. Недруги находятся у границ России. Обстрелом подвергается приграничная Курская и Белгородская область. На полях сражений идет смертный бой, где с оружием в руках воюют наши с вами товарищи, коммунисты и комсомольцы. Происходит то, к чему привел подлый развал нашей великой Родины, Союза Советских Социалистических Республик, первое в мире государство рабочих крестьян, человека труда. Против России развязана и активно ведется гибридная война на полное уничтожение нашего государства. Направляющая руководящая сила в этой войне англосаксы, Соединенные Штаты и Англия, формируют и координируют финансовые потоки и поставки различных видов вооружения на Украину странами НАТО, а по сути всеми странами Западной Европы. Гибридная война – это война политическая, дипломатическая, экономическая, информационная, военная. Военная как составляющая этой гибридной войны приобрела сегодня решающее значение. Мечта о разделе России на сферы влияния и совладения нашими ресурсами преследует Запад уже более 100 лет. При непосредственной поддержке Запада была создана 130-тысячная группировка бандеровских националистических формирований на территории ДНР и ЛНР с целью разгрома вооруженных сил республики. Поэтому президентом Российской Федерации было принято правильное своевременное решение о проведении специальной военной операции. Более того, фашистским руководством Украины в настоящее время вынашиваются планы вторжения в пределы Российской Федерации на территории Ростовской, Воронежской, Белгородской областей. Со стороны ВСУ проводятся обстрелы, приводящие к гибели мирных жителей. И, как было недавно подтверждено бывшим канцлером Германии Ангелой Меркель, никто и не собирался выполнять Минские соглашения. Все эти 8 лет Украину накачивали оружием, укрепляли ее экономическую и военную мощь, тянули время сколько могли. Начало специальной операции, как опережающий удар, был сделан вовремя, хотя и с опозданием. 24 февраля 2022 года началась специальная военная операция на Украине. Военно-политическая обстановка до крайности сложная. И вот в такое время мы встречаем столетие образования СССР, военные действия и санкционное давление. С 1 декабря произошло повышение коммунальных тарифов на 9%. Ожидается падение ВВП в этом году на почти 3,5%, а в 2023 году на 2,5%. Сказываются санкции на социально-экономическом положении нашей республики. Наполняемость бюджета республики существенно зависит от колебания цен на сырьевых мировых рынках. В настоящее время у предприятий горнодобывающей отрасли республики имеется большая потребность в запасных частях, комплектующих, расходных материалах и горной техники, импортного производства. В условиях санкционного давления увеличивается не только стоимость, но и срок поставок. И введение санкций оказали влияние на энергобезопасность республики. Так поставка газовых турбин импортного производства, как и последующее обслуживание и ремонт стали невозможными для самой крупной станции республики Якутской ГРЭС-2. В центральном энергорайоне республики уже с 2023 года возник дефицит собственной генерации с покрытием за счет перетока электроэнергии из объединенной энергосистемы Востока. Транспорт, развитие золотодобывающей отрасли, которую сегодня надо спасать, обеспечение продовольственной безопасности. Часть стратегических вопросов, которые требуют принятия мер в условиях экономических и финансовых санкций в нашей республике. На прошедших 24 ноября в Госдуме парламентских слушаниях по вопросам импортозамещения я выступил по положению дел в Якутии. Лейтмотив
слушали, нам нужен новый курс, новая политика и реальное импортозамещение. Несмотря на определенные достижения в республике, проблем много. Это, конечно, хорошо, что Якутия признана самым креативным регионом России. Все больше популярность приобретает якутское кино. Наши компьютерные игры получили международное признание. Но за первое полугодие этого года в республике реальные доходы упали почти на 50%. У нас более 400 крупных градообразующих предприятий. Вокал Роса получил хорошую прибыль, на наблюдательном совете приняли решение о невыплате дивидендов в республике 10 миллиардов рублей. Угледобывающая компания «Колбан» не доплатила налог на добычу полезных ископаемых. 160 тысяч человек на грани бедности в республике. На прошедшем 40-м заседании Госсобрания наша фракция голосовала против бюджета. Все выше приведенное ясно говорит о том, что нужен новый курс и новая политика. КПРФ предложила свои программы для выхода страны из кризиса. Программа, опирающаяся на опыт и впечатляющие результаты социально-экономического строительства в Советском Союзе. Сейчас, накануне столетнего юбилея нашей Родины, мы должны пристально вглядеться в уникальный опыт советского строительства. Финансово-экономический курс Великого Октября, ленинско-сталинскую модернизацию. И нужно сделать выводы из уникального опыта СССР и сегодняшнего Китая. Год назад Компартия Китая отметила свое столетие. Благодаря ей Китай преодолел полуфеодальное и полуколониальное наследие, превратился в мировую державу, поборол бедность. У китайских коммунистов вдумчивое отношение к наследию Маркса, Энгельса, Ленина, Сталина. Есть чему поучиться российским властям у Поднебесной. Нам надо знать свою историю. Главный подвиг Ленина – подвиг государственности и державности. Он спас российскую государственность, восстановив ее в новой форме СССР. Тысячелетняя держава двинулась в новый поход социализма, открывая особый мир труда и справедливости для всей планеты. Ленин прекрасно понимал, что решить задачу восстановления хозяйства нужен реальный план, и он предложил новую экономическую политику и план ГОРЛО, который сегодня освещает всю страну. Была создана чрезвычайная комиссия по борьбе с неграмотностью, и полуграмотная страна стала самой читающей, самой высокообразованной и самой высокотехнологичной в мире. Сталин продолжил победный поступ, построил лучшие в мире заводы. Перед войной мы сумели отодвинуть границу на 200-300 километров, сумели перебросить за Волгу целую цивилизацию, 1500 заводов и 10 миллионов человек, и из колес стали строить лучшие в мире реактивные установки «Катюша», БМ-13, лучшие танки Т-34 и лучшие артиллерийские системы. Но сделать это позволила только плановая система, могучая воля Сталина и партия большевиков. Но как только мы одержали победу, американцы испытали атомную бомбу. Решили продиктовать нам свои условия. Мы неимоверно в трудных условиях в кратчайшие сроки построили 10 атомных городов. И как результат ракетно-ядерный потенциал стал еще одним вкладом в нашу безопасность и победу. Об успехах социалистического строительства в Якутии мы подробно говорили, готовясь к празднованию столетия образования ЯССР. Отмечали уникальный опыт большевиков-ленинцев Максима Амосова, Платона Ионского, Исидора Барахова, Степана Васильева, Степана Аржакова. Они были выдающимися государственными политическими деятелями, они заложили фундамент строительства нового общества, внесли огромный личный вклад в развитие экономики, финансов, культуры и науки Якутии. Якутия развивалась настолько бурно, что уже в 1946 году валовая промышленность выросла в 106 раз. В 1951 году в 217 раз. По призыву партии сюда приезжали специалисты высокой квалификации, горняки Урала, Украины, Казахстана, врачи учителя Воронежа, Тамбова, Иванова. С 22 по 52 годы прошло обучение 160 тысяч неграмотных в возрасте от 16 до 50 лет. И вскоре Якутия стала динамично развивающимся регионом с полной грамотностью. Не было медвежьих углов, куда бы они могли долететь, доплыть, доехать. Малая авиация связывала все уголки огромной территории. Действовало 150 сертифицированных и 300 несертифицированных аэродромов.
Об успехах советского строительства социалистического Якутии можно говорить бесконечно. Надо изучать опыт и брать его на вооружение. Сегодня нам объявлена новая война. Если мы не осознаем это и ее целей, победить нам будет сложно. Они навалились на нас санкциями, бомбами, поставками на Украину новейших вооружений. Нам брошен страшный вызов, и мы способны его принять и выдержать. Коммунисты дважды спасали державу в 17-м и в 41-м годах. И порой сейчас предложила программу вывода страны из кризиса бюджет развития. Без социалистического созидания, централизованного планирования, новой индустриализации никакие проблемы решить невозможно. Исторический опыт, исторический момент требует активного участия граждан в судьбе страны. От нас, коммунистов, требуется еще теснее сплотить свои ряды. Сложность обстановки требует неусыпного внимания к защите крепости, единства и боеспособности наших рядов. А выборные органы несут прямую ответственность за эффективность работы всех звеньев партии, за их четкое взаимодействие и результаты работы партийных вертикалей. Работа с сторонниками и союзниками. Большую работу по данному направлению проводит Якутское городское отделение «Дети войны» под руководством Винокурова Зинаиды Дмитриевны. Данная организация заслужила признание и уважение не только в Якутске, но и по всей республике. Мы настоятельно рекомендуем всем местным отделениям использовать опыт работы Зинаиды Дмитриевны в своих районах. 8 декабря 2022 года прошла презентация 6-й книги, где обобщен опыт о детях войны, где обобщен опыт работы, в которой можно использовать в повседневной работе для улучшения и создания местных отделений детей войны. Сегодня дети войны – это наши верные союзники в нашей борьбе за народовластие. В период избирательной кампании 2022 года ярко проявили себя представители движения за новый социализм. Они внесли существенный вклад в достижение поставленных целей. Наиболее активно они проявили себя в Якутске, Нерюнгри. Мы отмечаем последовательную работу руководителя этого движения, коммуниста Альберта Васильева, который вступил в партию, как и ряд его товарищей. Проводя ежегодные фестивали детского и юношеского творчества «Земля талантов», Якутский риском комсомола и его руководитель Вячеслав Макаров привлекает большое количество детей и их родителей, которые становятся нашими сторонниками. Организация ученой социалистической ориентации «РУСО», почетный председатель которой Филиппов Лазарь Степанович работает планово и целенаправленно. С этого года Лазарь Степанович начал проводить политическую учебу для молодых коммунистов, что является архиважным и своевременным. Актуальным остается для нас работа с профсоюзами. Прорывом в этом направлении является избрание председателем райкома профсоюзов работников народного образования Алданского района, народного депутата республики, кандидата педагогических наук Роза Васильевна Солнышкина. Работа с профсоюзами заслуживает самого пристального анализа и прорыва. Сегодня в нашей депутатской вертикали 207 депутатов всех уровней. Фракции коммунистов в Государственном собрании, которое координирует работу всех депутатских фракций и депутатов коммунистов республики, следует начать аналитическую работу по деятельности коммунистов, депутатов по выполнению предвыборных обязательств наказов избирателей. Выполнение предвыборных обещаний и наказов трудящихся – эффективный метод привлечения и расширения рядов наших сторонников и потенциального электората. Товарищи, осенью 2023 года нас ожидают очередные широкомасштабные выборы главы республики, народных депутатов Государственного собрания, 14 глав районов будут избираться, депутаты представительных органов 24 улусов районов, а также депутатов и глав наследов. В угоду правящей власти были произведены изменения на законодательном районном уровне избирательной системы, изменили территории, разукрупнили, количественный состав депутатов где-то уменьшили, отменили голосование по спискам и так далее. Это в районах имеется в виду. В Госсобрании мы сохранили 50 на 50. 35 избирателей по активным спискам депутатов народных, 35 по одномандатным округам. Если мы уже сейчас не начнем подготовку к выборам, у нас будут проблемы. Поэтому не откладывая долгий ящик, определим потенциальных кандидатов, обобщим информацию о любых изменениях политической ситуации, нужно информировать в каждом районе, иметь
аналитическую справку по политической и социальной обстановке. Собираем, тщательно анализируем личные документы кандидатов. Идет подбор кадров. Участвуем в формировании нового состава участковых избирательных, что очень важно. Этому придать большое внимание. На прошедших 2022 году муниципальных выборах мы не достигли впечатляющих результатов. Это было во многом связано с техническими вопросами. Акцентируем, что в 2023 году оформление всех документов по выдвижению и регистрации в муниципальных выборах вновь ложится на плечи местных отделений. Вместе с тем нам удалось сохранить и в ряде случаев улучшить завоеванные позиции. Уважаемые товарищи, через неделю мы с вами будем отмечать историческую дату – столетие образования СССР. Первый всесоюзный съезд Совета в Москве 30 декабря 1922 года стал событием всемирно-исторического значения. Воля миллионов людей воплотилась в создание Союза Советских Социалистических Республик, принципиально нового государственного образования. Объединение материальных и трудовых ресурсов всех советских республик позволило осуществить максимально эффективную индустриализацию, коллективизацию и культурную революцию. Социально-классовый раскол был бы преодолен. Не отменяя нации и народности, политика партии большевиков позволила сформировать единое общество, советский народ. Было обеспечено реальное народовластие. Через советы трудящиеся вовлекались в управление государством. Дружба и братство народов, советский патриотизм стали источником победы в Великой Отечественной войне. Советский строй доказал свою правоту в схватке и победе с фашистским зверем. Перестройка, подлый развал Советского Союза в 1991 году и последовавшие события отбросили Республику СССР далеко назад. Реставрация капитализма привела к трагическим последствиям на Украине, где это очень видно, где сегодня проводится специальная военная операция по денацификации и демилитаризации. Наша республиканская партийная организация живет в напряженном ритме, соответствующем духу сегодняшнего дня. Не ослабляя внутрипартийной организационно-пропагандистской работы, должна в центре всей работы все для фронта, все для победы. Победа будет. В этом нет никакого сомнения. Наши товарищи, коммунисты, комсомольцы находятся на фронте. Сидит наш первый секретарь Якутского горкома партии Сава Михайлов, Игорь Бугаенко, секретарь первичной организации Жатайский, Потеруха, второй секретарь Алданского райкома партии и другие наши товарищи коммунисты. Вся республика проводит большую работу по оказанию гуманитарной помощи Донбассу. Наша партийная организация с 2014 года участвует в гуманитарных конвоях ЦК партии. Перед Новым годом в Донбасс отправится 104-й конвой, вот 19 числа. Также нами ведется серьезная работа против информационной войны, которую пытается развязать в национальных республиках, раскачивая ситуацию. 4 октября мы провели в центре Якутска митинг-концерт «За власть народа и политику национальных интересов, за победу». А 7 ноября на многочисленной демонстрации митинга мы резко выступили против провокационного интервью некого Тюняева, плюнувшего нам в душу. Злостные измышления наших недругов не пройдут. Мы выступили против, не выступаем, против переименования улицы Карла Маркса в улицу Павла Пенигина в Чурапче. Да, олимпийский чемпион 21-х Олимпийских игр в 1966 году в Монреале. На какие-то столы стоять. На окраинах там есть, мы сделали странно. Но зачем бороться с советским прошлым, который вырос из себя чемпиона? Нет, сказали, там, знаете, смотрят, люди, да. Выросла из себя чемпиона и позволила зайти на олимпийский пьедестал. Мягко говоря, не спортивно, а по сути подло. Мы сейчас объявляем сбор подписей на наши... Товарищи, отключите микрофоны. Доклад идет. Ну зачем бороться с советским прошлым, который вырос из себя чемпиона и позволил зайти на олимпийский пьедестал? Мягко говоря, не спортивно, а по сути поздно. Причем здесь Карл Маркс?
Поэтому сейчас, несмотря мы 2 месяца пытались, значит, что Павел Пенигин лично сам отзовет это решение, поблагодарить своих товарищей земляков и попросит отменить это решение. Но ничего подобного не происходит. Материал опубликован в Советской России, в газете «Коммунист», а сейчас мы начинаем сбор подписей, которые представим Чурапчинский наслед, рассмотреть эти наши подписи и отменить это решение. Недавно мы отметили столетие образования ЯССР нашей республики, рожденной октябрем. На примере развития и становления Советской Якутии ясно видны успехи и достижения, которые были достигнуты в результате советского народовластия, подлинной демократии, социального прогресса и дружбы народа. И этот опыт сегодня востребован как никогда ранее. Так что, уважаемые друзья, успехов нам в этой работе, а победа будет. За победу социализма и народовластия. Спасибо за внимание.